Ребята, сегодня, когда я пришла в группу, я обнаружила у меня на столе вот такой конверт. Письмо. Но только от кого это письмо, я не знаю. Хотите узнать, что в этом письме? Сейчас я открою письмо и прочитаю. Так, что же написано в письме? Дорогие ребята, наступила весна. На улице стало так хорошо, но лес не просыпается. Помогите мне, пожалуйста, разбудить зверей, птиц, насекомых, цветы и деревья. Но чтобы узнать, ребята, кто написал нам это письмо, нам нужно сложить картинку. Пожалуйста, подойдите, Мурка и Дашенька. Давайте попробуем сложить картинку. Что же у нас получится? Давайте, Мурчик. Давайте поработаем немножко. Так. Ну, складывайте, складывайте. Мы умеем складывать с вами половинки, да, ребята? Так, Тимурка, меняй местами. Дашенька, поменяйтесь местами. Ой, садитесь. Молодцы. Что же у нас получилось, ребята? Солнышко. Только посмотрите, какое солнышко у нас. Грустное. Еще какое? Хмурое. Ой, какое наше солнышко. Ну почему же оно такое? Ребята, а что же просило солнышко нас? Разбудить кого? Насекомых. Еще деревья, Тимур правильно говорит. А? Разбудить цветы. Пусть еще кого разбудить? Животных и птиц. Ну, тогда, ребята, нам пора в путь. А поедем мы с вами сегодня в лес. Хотите побывать в лесу? Да! Хорошо. Паровоз гудит, ду-ду. Я иду, иду, иду. А колеса стучат, а колеса говорят. Ой, ребята, посмотрите, а где мы с вами очутились? В лесу. Лес, скажем, урман. Подождите, ребята, а чтобы узнать, в какой лес мы попали, мы должны назвать признаки весны. Давайте назовем скорее. Молодец, Тимурка. Насекомые пойдут. Быстренько. Первоцветы. Еще, ребята, быстренько, быстренько. Просыпаются животные. Деревья просыпаются. Говорили же. Еще что, ребята? Люди что сделали? Легкую одежду. Тает снег. Отгадайте загадку. Тает снежок. Ожил лужок. День прибывает. Когда это бывает? Весной. Коктем, говорим. Коктем весна. Молодцы. Вы назвали признаки весны. Ну, пора отправляться в путь. Ведь нас просило солнышко помочь, да? Насекомым, птицам, зверям. Хорошо, ребята, подошли тихонечко к столам. Ребята, а теперь скажите, а какие птицы бывают? А теперь откройте. Сложите птицу. Тише, тише, тише. Так, хорошо, молодцы. У всех получается. Ой, молодцы. Все? Какую птицу ты сложил? Голубь ты. Нет, это не воробей. Ну, у тебя что, не получается, что ли? Какая птица это? Утка. Утка, молодец. У тебя, Даша? Ласточка. Ласточка. У тебя, Богданчик? Дятел. Дятел. У тебя, Томочка? Синичка. Синичка. Милена? Верещунья Белобока, а зовут ее? Сорока. Вот тебе и детки помогли. Разбудили, ребята, мы птиц? Да. Разбудили. Хорошо. Ребята, посмотрите, испортилась погода. Гремит гром. И пошел дождь. Пошел. Стучит дождь по земле. Тише. Вот и закончился дождик, ребята. А теперь посмотрите. Вон у нас другая полянка. Давайте подойдем к другой полянке. Тише, ребята. Миша, не балуйся. Посмотрите, что мы видим на полянке, ребята? Цветы. Назовите, какие цветы? Еще какие цветы, ребята? Одуванчик, еще. Подснежник. Вы сюда подойти. Подснежники, ребята.
называем? Первоцветы. Гульдер, говорите. Так, а какие цветы похожи на солнышко? Скорее, скорее, скорее. Какие цветы, ребята, похожи на солнышко? Одуванчики, еще какие? Мать и мачеха. Молодцы. Проснулись наши цветы? Проснулись, молодцы. А теперь повернитесь ко мне и на одной ложке поскачем на другую полянку. Скакать. Ой, молодцы. Куда же мы пришли? Кого мы сейчас будем? А кого вы видите, ребята, на листочках? Бабочек. Говорим, кубилет. Возьмите фломастер и разбудите бабочку. Откройте колпачок, ребята. Правую руку держим, Миша. В правой руке держим. Придерживаем. Старайтесь, ребята, чтобы ее живот нужно обвести аккуратно. Лена, не наклоняйся сюда. Старайтесь. Бабочки проснулись. Можно же уже и под деревом. А ну-ка, давайте подойдем. Возьмите, что это, ребята? Комочки. А ну-ка, разверните комочки. Разворачивайте. Что же это такое у нас? Так. Дашенька, ты кого разбудила? Ну кто это? Ты кого разбудил? Ну кто это? Жук. Это муха. Муху ты разбудила. Ты кого, Тимур? Бабочку. Бабочку. Полина. Ёжика. Ежика. Томочка кого разбудила? Всё. Ты кого разбудила, Алина? Змею. Змею. Ты кого разбудил, Богдан? Пчелку. Ты кого, Аруша? Лягушку. Ты кого? Гусеницу. Ребята, посмотрите. Разбудили мы. Ты кого разбудил? Медведя. Конечно, медведь тоже проснулся. Ну, положите листочки под дерево. Вот ручейки. Понюхайте свежий воздух, какой в лесу. Отдохните немножко, насладитесь весенней природой. Ребята, посмотрите, мы пришли снова в свой лес, да? Мы помогли уже птицам кустам, помогли цветам гульдер, помогли насекомым, зверям. Но что-то, ребята, солнышко все равно грустное. Кому бы же еще мы забыли помочь? Ну-ка, что это, ребята? Деревья! Скажите, Агаштар! Ребята, а скажите, в лесу все деревья одинаковые? Нет, конечно. А какие деревья? Какие мы знаем с вами деревья? Дуб, клен, береза. И там какое дерево знаешь? Я елку. Елка. Ребята, скажите, у какого дерева нет листочков? У елки. А что вместо них? Иголочки. А какого цвета у нас елка? Жасыл, говорит, жасыл. Ребята, ну чтобы наше дерево стало радостным и веселым, давайте листики, берите. Ребята, а какого цвета мы будем листики брать? Зеленые. Ты какого цвета, Полина, взяла? Прикрепляйте свои листики. Веселите свое наше дерево. Ребята, кто прикрепил, отойдите. Полина, а это какого цвета листок? Мы его будем прикреплять? Нет, конечно, ребята. Конечно, только зеленое, чтобы наше дерево было нарядным. Все прикрепили листочки? Да. Так, давай, Богданчик. Давайте полюбуемся нашим деревом. Милена, ты не прикрепила, давай. Красивый. И наше солнышко сразу, ребята,
Что сделала? Улыбнулась. Какое солнышко стало? Радостное, еще какое? Веселое. Но нам, ребята, пора возвращаться в лес. Построились паровозиком. Ой, в группу. Построились паровозиком. Дружненько, молодцы. Давайте. Паровоз гудит, ду-ду. Я иду, иду, иду. А колеса стучат, а колеса говорят. Так, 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 так. Займите, пожалуйста, ребята, свои стульчики. Вы вернулись. Ребята, вам понравилось в лесу? Понравилось. Конечно, ребята. А скажите, а кому мы сегодня помогли? Насекомым помогли. Еще кому? Животным. Арюша, помощь. Птицам. Еще кому, ребята? Деревьям, конечно же. Наша природа весной, ребята, ожила. И наше солнышко стало каким? Веселым. Давайте улыбнемся солнышку. Молодцы.